Удаление. 100%. Я говорю, судья сам себя удавил. Тоже 28. Он сказал, 28. Падай! А вы что не переодеваетесь вы? Игорь, ближе! Рано сейчас? Ну ладно. Вот сейчас уже осталось 15 минут. Раньше его! Домой! 10 минут мы пойдем. Блин, в зону он не мог пройти нормально. Ваня, не расслабляйся. Как ты бесишь? Отлично. Он реально 28.
Игорь, больше борьбы. Раньше атакуй. Блин, ну много суеты, много суеты. Давай отдай! Давай, давай, давай! Это уже профессиональный.
Там светофор, второй рядышком со светофором где-то был. Проезд. Да. Вот надо сейчас на ребенка в центр поехать. И потом под мост, под мостом развернуться на Дуглере. Встречай, любой! И над ней арка между двумя зданиями, переход какой-то, пешеходный. Но она получается как высокая арка. Пошла, Жарда! До конца его веди, до конца! Торговый центр такой, проверяем. Прям очень медленно, пожалуйста, вот так развернутся под эстакаду. Прям медленно, вдоль правой обочины, будут такие повороты.
Набирай, набирай! Набирай скоро! Моя! Вперед, вперед! Вперед! Beautiful.